Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию «Супер спасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Ребятушки, слушаем трек «Молодой школьник». Ой, как красиво поет. Как красиво поешь. Какой ты умница. Такой голосочек нежненький, красивый такой. Умничка. Музыка красивая. Мне нравится. Нравится, молодец. Ну, прям поешь ты восхитительно. Голос красивый. Нравится мне манера исполнения, понимаешь? Как ты вот своим голосом вот разные выкрутасики делаешь. Фишечки такие. Молодец. Мне очень нравится. На всякий случай надо сказать, что осуждаем запрещенные вещества. Так, ребят, хотим сказать, что мы осуждаем запрещенные вещества и все, что с этим связано. Ой, ой, сквад, сквад, ой, ой, ой. Я даже не заражена, монеты столица не в карман. Ха-ха, нам любой живет дербан. Ха, моя группа не нерва, на, мои губы салиба, на, поняла, мне так пахло. У меня грога поет игра, у меня шаги такая, да, шаги так идет моего, да, благодаря, так же скрывай. Хочу быть больше просто лета, это так просто. Детка, я лампер, вливаю себя, я хочу завелин, кое-что мне настёс, облака разварилась стерь, я на расстоянии. Уничтожила одиночество, детка, меня хочет. Что скажу? Мне очень понравился. Вот молодой человек умница. Вот прям такая ты умница. Вот реально. Так ты красиво пел. Так ты красиво своим голосом вот владеешь, да. Разные фишечки интересные. Вот молодец. Умница. Видно, что ты стараешься. У тебя все хорошо получается. Музыка красивая. Пел хорошо очень. Молодец. Текст твой я слушала, да, там вот... Ты про девочку пишешь, что тебе с девочкой познакомился, что ты ей чай предложил. Ты умница моя, молодец. Молодец, чай предложил. Она не захотела, ну, может, лимонад хотела она, кто знает. Может, просто как-то постеснялась. Все же может быть. А так ты молодец. Слова хорошие у тебя. Текст мне понравился. Молодец. Текст влюбленного молодого человека. Кроме вот одного слова, которое мы не знаем его вообще. Да, кроме одного слова. А так текст молодец. Хорошо написал, мне нравится. Текст влюбленного человека. Понимаешь, влюбленного человека. Молодец. Очень хорошо пел. Голосочек прям вот, знаешь, чудесный. Мне очень голос понравился твой. И музыка. И все так гармонично звучало. Молодец. Продолжай. У тебя очень хорошо получается. Ты талантливый. Талантливый. А голос у тебя шикарный. Мне прям молодец. Понравился очень. Пока, друзья.